Всем привет, ребята! Добро пожаловать на мой канал Мотогараж Богдана. И мы начинаем. Друзья, в последнее время вы слишком много задаете мне много вопросов. Слишком много вопросов, я на них ответить толком не могу. Очень большая просьба. Не обязательно говорите название мотоцикла. Когда брали, сколько километров наездили. Сколько кубов, что до чего. Возможно, вы его бэушным брали, возможно, вы его брали новым. Все это, пожалуйста, уточняем. Обязательно название, кубатуру, какие причины, сколько километров наездили, что меняли, что не меняли. Потому что это все я должен учитывать. Если вы хотите, чтобы я вам помогал в этом, обязательно не говорите. Обязательно. Дальше. Сейчас у меня на рассмотрение будет мой мотоцикл Zontion. Мы будем рассматривать двигатель. Я все подробненько расскажу, покажу. Это будет видео последнее насчет этого, информационное, потому что у меня их так полно. Заходите, смотрите, у меня все есть. Сейчас еще раз поподробненько расскажу, еще раз покажу, чтобы больше к этой теме мы не возвращались. То бишь, все у меня есть на канале, смотрите видео там. Так, давайте, наверное, перейдем к мотоциклу, ну а дальше я все расскажу. Друзья, переходим к двигателю. Вот на рассмотрении у меня Zalsun. Кто помнит, кто не помнит, этот мотоцикл я снимал, когда я брал его. Есть у меня на видосах, вы можете посмотреть. Значит, смотрите, когда у вас начинается... Вы купили мотоцикл, так? Если вы купили новый, и у вас где-то что-то начинает со временем цокать, обратите внимание, какое цоканье у вас. Оно может быть глухое, может быть тонкое, может быть звонкое. Только тогда параллельно вы сможете понять, в чем может быть причина, хотя бы приблизительно. Если вы никогда двигатель не куречили, никогда его не крутили, ничего не делали, то бишь вы первоначально взяли только мотоцикл, но сталкиваться с ним не сталкивались, вы боитесь, вы переживаете. Значит, проблема может быть во многом. Вы когда берете мотоцикл, да, если вы берете новый мотоцикл, вы на нем ездите, начинает что-то где-то цикатеть. Обратите внимание, если у вас накатано не менее, вы, к примеру, купили, а наездили только на нем там буквально, я не знаю, километров 100. К примеру, от 100 километров, да, от 100 километров, может даже, давайте возьмем просто-напросто, давайте с вами возьмем от 10 километров и до 1000. Если у вас начинает после этого цокать идти, глубокая очень проблема, это связано с тем, что ваш двигатель просто-напросто не охлаждается. Он не охлаждается, и из-за этого появляется лишний звук. Есть еще вариант того, что вам просто-напросто втюхали двигатель, который был уже, скажем так, в работоспособности, просто его подкрасили, сделали и вперед гайда. Есть вариант того, что некачественные детали, поэтому обязательно на это обращаем внимание. В первую очередь, это касается сейчас тех, кто взял двигатель и у него после 10 до 1000, там, хоть даже до 2000, грубо говоря, начинается проблема. Обязательно смотрим уровень масла. Может быть такое, что масло не долили, либо оно уже жидкостное, некачественное, то бишь слишком есть густое, есть жидкое. Обязательно смотрим на уровень масла. Я сейчас покажу вам, как смотреть уровень масла. К примеру, для новичков, опять же таки, те, кто знает, можете пропустить мое видео и не смотреть. Хейтить мне не надо, я хейты не люблю, я буду удалять. Значит, смотрите, вот это у нас показатель масла. Повытирали. Если у каждого по-разному, разные показатели есть. Я фиксируюсь именно по полоскам здесь. Это самое меньшее. Здесь видно. Камера не хочет фокусироваться. Почему-то. Здесь видно, как раз есть такая
рыска, да, и вот это самое меньшее. Если немножко где-то вот так до половины, ну, долить нужно будет. Если почти под самый верх, то, в принципе, нормально. Самое главное, чтобы оно дальше не пошло. Вот. Если масло у вас такое густоватое, то нормально. Если у вас масло жидкое, как вода почти, немедленно под замену. А бывает такое, что люди покупают мотоциклы, вот, и проблема зачастую бывает именно с цилиндрами. Почему с цилиндрами? Потому что масло, которое у нас гоняет по двигателю, начинает подниматься по цилиндру. Вот, оно смазывает все наши детали и возвращается в исходное положение, то бишь по масляным каналам. Если ваш масляный канал забитый в цилиндре, детали не будут сверху смазываться. Если детали не смазываются, они просто-напросто, ну, у них заканчивается ресурс, вот, и потом появляется цокот. Цокот, и все, можете, в принципе, деталь свою выкидывать, вот. И люди просто теряются. Люди думают, что все, на этом все закончилось. Я покупаю новую деталь и все отлично. Но как только человек покупает новую деталь, устанавливает, это касается распредвала. Вот, человек ставит распредвал, ставит эту деталь, опять же катается, опять перегревается, масло не смазывает эту деталь, либо не досмазывает. Деталь опять просто-напросто так уничтожается, грубо говоря, ну ее съедает, потому что она работает без смазки. И вы опять ее выкидываете. Также сейчас покажу вам на таких мотоциклах есть цепные, кто знает, с ГРМ, есть штанги. Это у нас штанги. Зачастую это те штанги, они стоят в верхней части цилиндра. Зачастую штанги сами по себе, ну, они разные. И вот бывает такое, что вот посередине, получается, либо по бокам, ну, смотря какие они вообще, не разные. Бывает, что есть зазоры, и они начинают цокать. Вот. Если клапана в порядке, все в порядке, вот вы новые клапана поставили, у вас, грубо говоря, новые, получается, ну вот вы все поменяли, да, вы все поменяли, у вас клапана новые, то новое, все новое, вот, и даже, возможно, купили такую вот деталь, и бывает, что она цокает. Цокает из-за того, что есть промежутки. Есть промежутки, из-за этого, естественно, оно будет цокать. Поэтому что делаем? Просто-напросто ищем изъян. Если есть просто, видите, оно заварено, это самоделка, оно видно. Здесь оно заварено. То бишь я его не покручу ничего. Они есть разные, и устраняем эту проблему, либо покупаем другую запчасть, либо просто пытаемся подлаживать шайбочки, что выдумывать. Но так, чтобы не навредить нашему мотоциклу. Зачастую это так. Дальше. Есть у нас еще, здесь не видно, это у тех, которые цепные, те, которые ГРМ-ки стоят. С той стороны у нас есть натяжитель цепи. Если он попущен, вот, попустила натяжитель цепи, цепь будет тарахтеть, и из-за этого появляется лишний шум. Бывает такое, что у двигателя со временем отпадает какая-то деталь. Такое бывает. Я разные движки встречал. Есть слабый металл, есть хороший металл, вот именно цветной. Да? Вот. И вот как раз в таких движках иногда что-то где-то отколупывается. Ну, вот такое вот случается, да, в самом картере. И вот начинает оно там где-то болтаться. Пока тут фушу может где-то попасть. Вот, поэтому, да, поэтому может быть и такое. Может отвалиться какая-то часть двигателя, маленький там кусочек заусенец, и начинает вот пороть мозги. Это редко, конечно, но случается. Дальше. Зачастую может так, вы не услышите цокот полностью. Вы его не услышите, его просто так не услышите. Он где-то вот цокотит, а где он цокотит, неизвестно. Но я вам больше скажу. Проблематичности зачастую с двигателями тогда, когда, вот именно воздушного охлаждения, зачастую проблемы с ними тогда, когда нету дополнительных каких-то
вот охлаждении. То бишь охлаждается за счет воздуха, да? И бывает такое, что этого воздуха недостаточно. И вот так вот слишком нагревается цилиндр, то бишь прокатнулись, покатались, ну я не знаю, ну сколько там, ну, минут 10-15 покатайтесь, попробуйте вот так рукой. Если сильно горячо, можете даже поплевать немножко. Ничего в этом страшного нету. Если шипит и горячий чересчур, то ваш двигатель перегревается. С перегревом бороться очень тяжело. Почему? Потому что с перегревами очень много изъянов. К примеру, может быть патрубок. Может быть неправильный фильтр, он слишком большой, его надо поменять там. Вот, потому что фильтра не разные бывают. Вот. Бывает, что горловина карбюратора маленькая. Из-за этого проблемы могут быть. И из-за этого перенагревается двигатель. Идет нагрев двигателя, естественно, быстрый износ деталей. Начинает что-то где-то подсоковать. Страдают в основном клапана. Вот, клапана тоже нужно выставлять, чтобы как бы зазор был нормальный, чтобы воздух легче ему было. Вот, в основном, да. Вот, в основном страдает вот цилиндр, как бы это ни звучало. Потому что он берет на себя всю, он считается теплообменником. Вот, и поэтому, да, поэтому цилиндр берет у нас на всю, скажем, на себя все, потому что он греется, он работает. Вот проблема с ним. Дальше, смотрим, что еще дальше может быть. Так же само, может независимо, вы можете даже не заметить, вроде что-то цокотит, может с той стороны бить цепка. Из-за этого бывают причины постукивания с той стороны. То бишь мы должны посмотреть цепку, мы должны посмотреть звездочку, нашу ведущую на двигателе. И вот тогда мы должны знать, что у нас тарахтит. Так же само может быть тарахтит что-то на двигателе. Вечно что-то где-то откручивается, где-то неправильно прилегает. Вот, и мы думаем, что у нас уже начинает тарахтеть двигатель. Чтобы понять, тарахтит ли у нас двигатель, либо еще какая-то лишняя деталь, которая не касается к двигателю, нужно всегда в первую очередь поменять ракурс мотоцикла. То бишь мы можем сесть на него, мы можем его поставить, завести и в положении заведенном, грубо говоря, попробовать прислушаться, где именно тарахтит. Когда вы мне будете задавать эти вопросы, обязательно указывайте, какой у вас двигатель. То бишь это либо нижневальный, либо у нас там цепь ГРМ идет и вот, пошло-поехало. То бишь я должен знать, какой у вас движочек. Обязательно название пишите мне и все как полагается. Потому что я не смогу вам ни подсказать, ни помочь, если вы мне не будете говорить, какие проблемы. Может быть, когда вы брали, какие-то были проблемы. И либо это бэушная техника, она уже с какими-то проблемами вот выскочила. В основном выскакивает проблема именно с новыми двигателями, да, с новым мотоциклом. Почему? Потому что человек не следит. Он покупает, он не понимает, и он не разбирается, он думает, что я буду кататься, и все будет отлично. После каждой 1000 километров, насколько все знают, должно меняться масло. Масло должно быть качественное. Это вам не двухтактная техника, в которую можно было заливать черти что. Я так грубо говоря. Понятно, что каждая техника по-своему, и каждый хозяин будет относиться по-своему. Вот. Но я вам говорю, что масло каждую 1000 и маленькое ТО. То бишь мы смотрим, рассматриваем, подкручиваем, выставляем, что поехало. Зачастую часто очень цокотят клапана, потому что если распредвал уже убитый, клапанная система постоянно будет долбать мозги. Вот. Друзья, я с собой взял все клапана. Камера не хочет особо фокусироваться, но я так частично покажу. Значит, смотрите, вот на клапанах, когда они у вас стоят в верхней части здесь, вы можете обратить внимание по заусенцам, то бишь сам клапан, да, и насколько он прилегает. Эти клапана уже в плохом состоянии, то бишь их использовать не стоит. Я их заменил. Сейчас я покажу вам, какие проблемы могут быть вот с такой деталью. Это распредвал. Он у меня уже, конечно, старый, но он убитый, очень убитый. Здесь видно вот такие тоже убитые места.
Зачастую, когда плохо смазывается распредвал, это касается тех, которые на цепных ГРМ, вот, когда убитые, получается, распредвалы, зачастую убивается вот, сейчас я вам покажу, и коромысло. Вот такое вот коромысло, оно убитое. Вот, можно обратить внимание, просто камера не хочет фокусироваться, я пробую, не знаю почему. Вот. И получается, ну, здесь вот убитое коромысло, убитый распредвал. И что к чему я клоню? То, что если вы не будете следить за подачей масла, вот, чтобы смазывало качественно детали, именно в середине, вот здесь, масляной ванночки для распредвала, то ваши распредвалы и коромысла просто полетят нахрен. И у вас будет цокать, вот вы представьте, двигатель постоянно вот такой вот цок. Вот вам и цикатит, плюс еще по клапанам. Вот, и вот такой постоянный цок. Вот. Постоянно будет вот такой цок стоять. Постоянно будет стучать. Поэтому, чтобы этого не было, нужно обязательно, что? Вот правильно, проверять ваши распредвалы, коромысла и проверять уровень масла, подачу масла по цилиндру, чтобы не было вот такой вот пакости. Поэтому обязательно смотрите за своим мотоциклом, потому что если вы не будете различать, от чего идут, скажем так, цокот, от чего он идет, от чего, ну, из-за чего и где именно, в какой части, вы никогда не поймете, в чем может быть проблема. И будете задавать мне вопросы, а я на них буду вам отвечать, и вы что-то опять неправильно сделаете, и просто-напросто отпишите. Поэтому, чтобы этого не было, чтобы было все красиво, вам обязательно нужно указывать, сколько кубов, какой двигатель, то бишь это может быть, я же опять говорю, ГРМовский, либо нижневальный на толкателях. Вот. Указываем двигатель. Если вы не разбираетесь, вы не знаете, значит, хотя бы название и мне, пожалуйста, кубатуру. Сколько кубиков. Когда брали, сколько наездили, что меняли, что не меняли, какие проблемы были, не были, брали новым либо бэушным. Вот тогда я смогу вам помочь. Так, помощи от меня не ждите, потому что я не знаю, как вам можно помочь, если вы мне некоторые пишут. У меня мотоцикл, наездил 200 километров, все, проблема стучит. Я не могу ничем помочь, если вы мне будете так объяснять. Не объяснять так не нужно. Объясняем четко, коротко и ясно. Так, ребят, подписываемся на мой канал, ставим лайки. Вот. Дальше будет интереснее. Следующее видео у меня будет про скутер. Вот. Мне подогнали скутер, нужно его отремонтировать. Плохо заводится. Кому будет интересно, ждем выпуска. Всем всего хорошего. Пока.